Всем здравствуйте и хорошего настроения. Давайте сегодня нарисуем зимние ягоды. Я для фона выбрала песочный оттенок. Смешивая желтые и зеленые цвета, рисую листики. Ярким цветом, оранжевым или оранжево-коралловым, рисуем подмалевок под наши ягодки. Темно-красным цветом делаем тени. Желтым лаком осветляем нужные участки. Черной гель-краской прорисовываем основную часть и тени наших листиков и ягод.
Белой гель-краской делаем блики. Черной плотной гель-краской завершаем наш рисуночек. Мне захотелось еще немного бликов, и белой краской я их добавлю. Немного снега. Перекроем все топом, и наш дизайн готов.